Сегодня у нас 22.10.2019, отправка двух двигателей. Первый вот у нас 2103 уезжает в город Москву, точнее в город Подольск. И второй двигатель 21114 уезжает в Кызыл, Республики Тува. Оба двигателя без навесного оборудования. Из навесного у нас здесь только по маховику, шкиву. Здесь часть датчиков установлены, чтобы не вытекли технологические жидкости, свечи и масляные фильтры. Сайт наш регион техснаб.ру. Заказывайте у нас двигатели, узлы и агрегаты. Спасибо за внимание. Всего доброго. До свидания.